Всем привет! Приветствую вас на канале Макскор. Меня зовут Максим, а это моя собака Кора. В окошко смотрит, все уже нагляделась. Сегодня, как я вам обещал, я вам покажу, что такое виброэлектроошейник, зачем он нужен, как им пользоваться и вообще стоит ли его покупать. Но скажу сразу, посмотрите это видео до конца, и вы сразу же для себя поймете, то есть стоит его покупать, либо же не стоит. Потому что у них очень много характеристик, которые я уже на своем пути прошел, то есть я выбирал очень долго его. Я столкнулся с рядом проблем, то что у меня собака не реагировала на команду ко мне, собака не реагировала на команду стоять, когда, например, появлялась другая собака на горизонте, то есть у меня собака брала и бежала к ней. Вот, особенно если это маленькая собака, там таких пород у нас живет мопс, у нас живет такса и все. То есть этот ошейник эти проблемы решает. Я сейчас расскажу, как он это все решает. Вот такая вот у нас коробка. Кстати, я коробку не видел, когда я покупал этот ошейник, но на коробке как раз нарисована собака породы инуитская собака. Это очень редкая собака, выведена в Великобритании, я не знаю, в Англии, в общем, больше не в Великобритании, как бы в Англии, да, хотя Англия относится к Великобритании, но не суть. Эта порода выведена, то есть это смесь маламут, хаски и примеси, по-моему, лайки. То есть, она очень сильно похожа на мою Кору, но это очень дорогая порода, вот, и ее нереально завести в Украину. Вот, такая порода стоит от 3 до 6 тысяч долларов. Вот, она тут на коробке нарисована, и вы можете обратить внимание, что Кора у меня очень сильно похожа. Но не суть. Ошейник, в общем, вот такой вот он. Они все одинаковые. Вот, но преимущество этого ошейника, первое, он вода, пыли, получается жира, там всего остального, он то есть защитный, то есть IP65 идет защита. Вот, плюс какой еще, у него есть, когда вы гуляете в ночное время, вы видите свою собаку, потому как на нем идет фото, светодиодный фонарь. Это в этом ошейнике конкретно. Плюс на пульте так же само, то есть вы можете подсветить собаку, и собака будет здесь подсвечена. Вот. Дальше что в этом ошейнике есть? Есть звуковой сигнал. Опять же таки, вы видите собаку, здесь ультра такой зеленый ядреный цвет. Вот. И собака, когда у нее этот звук, она по-любому его слышит, потому что ошейник на шее висит. И когда этот звук срабатывает, собака знает, что нужно либо же идти за хозяином, либо же подходить к хозяину. То есть это приучивается элементарно. То есть надеваете дома на собаку ошейник, даете сигнал, и когда собака к вам подходит, даете что-то нереально вкусное. Я давал нереально вкусное, я давал сыр, либо же я давал, получается, печенье я покупаю специально. Вот. Дальше, опять же таки, это все регулируется с пульта. Есть такое, как вибро. На вибро собаку приучивать как нет. То есть, например, или предупреждение какое-то. Вот у меня сейчас собака, на самом деле, вибро идет, она смотрит очень сильно. Вибро здесь очень сильно, сильная. Опять же таки, у нее вибро будет на шее. И когда собака уже совсем прям непослушная, то есть, опять же таки, это нужно на поводке делать. Если вы это сделаете не на поводке, то собака просто-напросто сбежит. Не допускайте моих ошибок. Но здесь, опять же таки, есть трекер, когда можно отследить собаку. То есть, но эта модель сравнительно, скажем так, средней ценовой категории. Но, опять же таки, этот GPS-трекер, он особо не нужен. Вот, потому что, собака, она если убежала, толку, что вы увидите, что собака нереально где находится. Вот. И толку, вы туда прибежите, она уже убежит. Вот. Поэтому все эти манипуляции в первый раз вам обязательно нужно делать только на поводке. То есть куда-то сорвалась вибра, на вибро не реагирует, то есть сразу же, давать шок. И опять же таки, не вздумайте, то есть давать здесь от 0 до 99. Это, то есть если на пятерке, то оно особо просто ущипнет собаку. Опять же таки, как я в своих видео рассказываю, у данной породы очень сильная шея. То есть они не боятся ни строгачей, ничего, им по барабану. То есть она если тянет, то она тянет. Хозяева хаски, хозяева маламутов, то есть должны меня понять, потому что они знают это.
Вот. И если дать, допустим, то есть 10-15, то собаке особо ничего не будет. Она почувствует легкий как бы укол. Вот. И она поймет, что этого делать нельзя. То есть первый укол, второй укол, третий укол. И потом уже у меня собака в этом поводке ходит буквально, ну, чтобы так не соврать, месяцев 5, наверное. Вот. И она уже четко знает, мы идем гулять, я надеваю этот поводок, и она четко знает, что если какое-то непослушание, если какая-то, ну, то есть, я же ее, то есть, учу, что туда нельзя, то нельзя, кость нельзя, там, то нельзя, вот, то она, как бы, ну, вот этот вот ошейник вызовет ей дискомфорт. Собаки это такие как бы животные, которые не любят дискомфорта. И поэтому она в принципе лучше сделает так, чтобы не вызывался этот дискомфорт. Поэтому она будет послушная и она будет как бы слушаться вас на улице очень сильно четко. Ну, по сути, я на этом сам убедился. Потому что как бы видите, то есть у меня я это все купил. И я постоянно, каждый раз я выхожу именно с этим вот ошейником. И у меня собака уже нереально как бы послушная. Но опять же таки, если этот ошейник не надевать, неизвестно, будет ли собака такая послушная, как в этом ошейнике. То есть я не проверял. И на самом деле это очень сильно удобно, как для хозяина. То есть я уверен всегда, что у меня собака никуда не побежит, никуда не сбежит, не нападет на какую-то собаку, не побежит к какой-то собаке, не побежит к детям, не побежит к людям. То есть, опять же таки, вот я отучивал, она подбегает к людям, к чужим, вот, и начинает там прыгать, все остальное. То есть я шокером ее бью. Теперь она не подбегает к людям, потому что она понимает, что она подбегает к людям, хоп, дискомфорт какой-то. Все, она людей обходит стороной. И мы сейчас в людных даже местах, я гуляю абсолютно без поводка. Спасибо, ребята, вам за просмотр и всем пока. Подписывайтесь на наш канал, не пропускайте наши новые видео.